опять делаю заказ, я такой уже побольше. Это водонепроникные мне игрушки. Бумажные, чтобы их можно было мать. У меня эти... Короче, хотела рассказать. Я воспользовалась с подружкой, что я за месяц, то есть за месяц, наберу 100 подписчиков. Подписан. Подписанки Наберу 100 подписчиков. Если я выиграю, то она мне не А подарок. Если я проиграю, то я ей. Ты можешь выиграть. Подруга Маруся, короче, мы не, у нее аккаунт в Телеграме. Кому? Не знаю почему, а у меня просто заблокировали в Ютубе. Да. Вот, короче. Поэтому... Поможете а мне поиграть этот спор. То есть, сегодня 14... Значит, 14 червня мы отвевим результаты. Ну, мы уже не... Может и за два дня, может и за недельку. Короче, до конца мы летом напавно, разъедемся, поэтому... Вы можете как можно быстрее осталось за где-то 18 дней для каникул. Если мы успеем за 18 дней набрать, то она на него должна будет быстрее подарунок. Я быстрее сниму влог, как она, який она нам не дала подарунок. А, в, в а какие она не дала, або який я ей дам. Если я проиграю, я буду на видео это собирать и все. Зеркало почти готово. Очень красивое вышло. Этот поливец я второй раз делаю зеркало. Он еще держится. Это игрушки, на которые можно их помыть, налить, и они, потому что они в скотче залиминированы. Это котик-шоколадка. Мне <laughs> просто сейчас рука отвалится. Посмотрим на результат пока что. Конечно, это просто большое зеркало, и в нем будет, мне кажется, тщательно отображаться. Сейчас посмотрим. Но если у вас не вышло, то просто наклейте скотч. И если наклеить скотч на такой, будет оно лучше отображаться. К. У меня уже рука все отвалилась. Отклеиваем скотч от работы. Конечно, не очень хорошо отклеится, но короче. Напоминаю еще раз про спор Бляска. мне его выиграть. Я пытаюсь сделать на богатом конкурсе. Вот ему все-таки.